Мила, я бы хотел кое о чем попросить тебя. Угу. Можно мне на кактус-фест? Ну, немножко. Я ведь встретил твою маму, и брату я твоему помог с деньгами. Я думаю, я заслужил это. Не начинай это. Ну, милая, ну, солнышко, ну, пойми ты меня, мне нужно временами хоть немного расслабляться. Ты что, оглох? Я же сказала нет. Мне что, все колючки твои магавам пообломать? Ты подумала перед тем, как сказать? Я думаю, мне все-таки стоит обломать все колючки твои магавам. Я прекрасно знаю. Ты поедешь туда и скупишь все, что увидишь. Да не буду я все скупать, я куплю только один. А не пизди сейчас мне тут. После одного я знаю. Ты пойдешь и скупишь все. Да нет же, не буду. Я себя контролирую, поверь мне. Я куплю один и по-быстрому. Я же знаю тебя. Ты же сукоголик. Ты же непризнанный чемпион сукоголизма. По-быстрому и только один. Ты можешь только в постели. Да пошла ты! Я мужик, и я хочу на кактус-фест. И ты мне дашь на это разрешение. Ты поняла? Вечно ты для себя что-то просишь. А что ты для меня делаешь? Что я для тебя делаю? В январе, сука, 2 часа ночи. Я ищу для тебя клубнику, хотя ты даже не беременная. Из-за тебя я перестал общаться со своими родственниками и друзьями. Понимаешь или нет? И все это ради того, чтобы ты не заебнулась наливать им чай. На одну тебя я трачу всю свою зарплату, на твою косметику и одежду. Хотя сам уже 5-й год ношу одни и те же трусы. Ты это понимаешь или нет? Я даже начал собирать все свои носки в один пакет, а не разбрасывать их по дому. Ради тебя я даже начал покупать прокладки в магазине. Блять, прокладки! Так что одно это дает право покупать мне кактусы всю жизнь без ограничений. Поняла? Мэнскин!